Волк. Егерь, здравствуй. На что ловишь, волк? Не видишь, что ли? На хвост. На хвост? Нет, хвост я не ем. В следующий раз хлебца захвати. Хлебца. Если бы у меня хлеб был, я бы этой не сидел бы. Что сидите и грустите, как вы смеете скучать? Оглядитесь, посмотрите, сколько можно увидать. Вот дремучий лес, вот горы до небес, вот струна звучащая, динь-динь, вот рыба говорящая. Все это бред. Не говорят ни рыбы, ни коты. Рыбы в игры не играют, рыбы в небе не летают. Пора полет, тюрья, пилот.